среди мрачных покоев, полотен старинных, играя на лютне мелодию сердца. Сегодня все небо в свинцовых сединах, и пальцы мне сжали алмазные перстни. Но мне не излить всю любовь в этой песне, нежнейшие пальцы не чувствуют струны, туманы глазами, в груди стало тесно, спросила я карты, гадала на рунах. Без звездных глубинок прочла я твой образ, а имя твое бесконечно знакомо. Увидев тебя, я услышала голос, который звучал, словно арфа Эола. Тот голос поведал, что ты мое счастье, и карим глазам с красноватым отливом навек подчиняюсь неведомой страстью. И раньше страдала, но так не любила. Хочу быть твоей рабой или царицей. Ты можешь меня подчинить или возвысить. Могу для тебя быть любовницей, жрицей, возглавляя снова по безоблачной выси.